Олег, бам! Что делает Олег? Олег закидывает смесь в бункер и отправляет эту смесь Диману. Диман там закидывает, потом проходит немножко времени, вытягивается все правилом, и спустя некоторое время начинается обработка стен уже под плотный обой. Стены загрунтованы металльгрунтом, самая лучшая грунтовка на свете. Места, где есть железяки, все покрашены. Ржавчина не вылезет никогда.